Итак, дорогие друзья, проверяем рестарт этого чудесненького. Нихера себе, прям как рядышком я уронил, брат. Чуть-чуть бы в ремонт отправили его. Ну как-то он неинтересно быстро рестартанул. Так, ну-ка сейчас я еще выйду. А ну падай. Бля, он зараза даже падать не хочет. Пока что у меня проблемы симплекс утопить. Смотрите, я его мордой роняю, а он тут же... О, четко. Наконец-то я его ровно смог уронить. Ну и попробуем взлететь за управляющий. Как-то удивительно просто и легко он оторвался. Прям черти что. Офигеть, да? Прям я не ожидал вот сейчас такого легкого взлета. Повторяем методику. Сейчас мы его как-нибудь уроним получше. О, хорошо. Итак, сейчас ветер где-то, о, пытается провернуться. Ветер 4 метра, может 5. Смотрите, он раз, сам перевернулся. Но вот здесь ему надо помочь или пойти, или поплыть на него. Вот так вот. Чтобы... Ага, давайте боковые попробуем потянуть. О, как. Ну, неприлично хорошо он взлетает. Но мы сейчас все равно еще примем пару попыток его утопить. Мы просто так же не садимся. Кстати, мотор, камера. Далеко меня снесло уже, но хрена надо подойти. Пробуем самовзлет. Тут планку я не держу, смотрите, просто он сам перевернулся. И вот в этот момент надо боковые чуть-чуть потянуть. Бах! И отпустить. Блин, какое-то чудо! Я такого раньше не наблюдал. Кайт сам переворачивается, лежит и потом просто бодро взлетает. Сейчас я попробую то же самое и просто за планку потяну, не за сами стропы. Еще раз делаем такую фигню. Вот, смотрите, планочка у меня в руках. Я ничего не делаю, просто жду. Ждем, ждем и ждем. В какой-то момент он сейчас перевернется сам. Вот смотрите, вот этот момент наступает. А он как-то плохо перевернул. Но тем не менее. Ну-ка, может ли он с этого состояния выкрутиться. Просто я взял в руки планку. Офигеть! Ну вот, прям на комплимент этот кайт напрашивается. Сейчас я дальше отойду еще раз. Так, дорогие друзья, проверяем. Все четко. Сказка. Да, вообще бомба.